Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у меня автомобиль Toyota RAV4 2015 года выпуска с двигателем 2 литра вариатор, передний привод. Пробег на автомобиле 58 тысяч километров. Заменим на нем резинки на щетках дворника. Не именно дворники, а сами резиночки. Здесь зажим R. Поднимаем вот этот фиксирующий колпачок. Вот так вот. Приподнимаем поводок и снимаем дворник назад. Все. И точно так же в водительскую сторону. Берем дворник и смотрим, с какой стороны он у нас зафиксирован на резинке. А зафиксирован он с этой стороны. Вот видно, где фиксатор попадает, здесь отлив есть. И в эту сторону берем и сдергиваем резинку вместе с поводками. Внутри металлические направляющие поводки. Они тоже идут с вырезом. Внутренний вырез для фиксации. И также со второй стороны. Берем новую резинку. Оригинальный номер ее идет 85-214-68-020, 650 миллиметров. И теперь также смотрим. Вот с этой стороны у нас фиксатор, вот он отлив, потому что с другой стороны такого нет. Снизу вставляем направляющую, та, которая у нас была, под нее тоже вот есть в резинке отлив. Вставляем и заводим во всю резинку, по всей длине. Одну поставил, а теперь берем, устанавливаем и вторую сторону. Вот я ее и с одной, и с другой стороны установил. Берем, заводим теперь во все направляющие в обратной последовательности. Спереди. Ну, вторую. Третью. И вот эту сторону защелкиваем фиксатор. Все. Ничего сложного вообще нет. Делается легко. Поднимаем фиксатор и одеваем дворник на место. Ну и аналогичным образом делаем вторую сторону. Точно так же находим, где у нас фиксатор. Вот он. Сдергиваем в эту сторону. Вытаскиваем. Снимаем направляющие и устанавливаем новую резинку. Оригинальный номер новой резинки пассажирской стороны 85-214.
28090. Также вставляем металлическую направляющую с одной стороны и с другой стороны. Все. Заводим в дворник. И защелкиваем до фиксатора. Все. Поднимаем фиксатор. Резинки дворника заменены. Что удобно, производитель предусмотрел замену именно резинок оригинальных. По цене они доступны, а по качеству они отличны. На этом все. Всего вам доброго.